Так, доброе утро, мальчишки и девчонки. Ну, давайте еще сделаем расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Ой, статусный человек, у которого большой выбор в любви. Здесь он либо публичный, либо гармонично закроется. Цикл человек не женат. Стучит. Гремит. Ну, здесь у вас не отсечена у мальчиков женщина, которая не в энергиях красиво, успешно обеспеченная, которая испытывает нужду и лишение. А у девочек ситуация, что вы испытываете нужду и лишение, вы не в энергиях красиво, успешно обеспеченной. Но эта ноша с вас будет снята. То есть стучит, гремит. Вы снимете тяжкую ношу необеспеченности и потери вот этой привлекательности. На пороге стоит судьбоносная развязка. Ситуация связана с насилием. Ваше сердце насилием разбито не будет. Но насилие что? Это противодействие силе естественной. Насилие бывает моральное, психологическое, физическое, сексуальное. То есть насилие имеет разные формы, но оно о чем говорит? Что насилие – это противодействие силе естественной. То есть это неестественное событие. То есть то, чему человек сопротивляется. Поэтому здесь будет судьбоносная развязка за насилие. Насилием ваше сердце разбито не будет. Ждите, у вас будет либо партнер-поклонник, очень сексуальный, либо ускорение в делах. Так, дверь откроют. То, чего вы не ждете. Вы будете под защитой, вам начнут что-то предлагать. Потому что нет продвижения в паре. Вам будет предлагать человек, не обремененный парой. То есть одинокий, холостой человек. Хоть девочкам, хоть мальчикам. Сердце успокоит. Ну что? Сердце вам успокоит то, за что вы не держались из-за треугольника. То есть вы здесь ни за что не держались из-за треугольника. Так вот, треугольника не будет. Вас ждет пара и 4 стены. И не будет никаких конфликтов. То есть ваше сердце успокоится, что здесь не будет никаких конфликтов. Все, всех люблю.